В РПЦ, а это не республика Польша Центральная, это русская православная церквушка, предложили россиянам новую молитву. Кукую же. Кукую же. Кукую Кукую же. Чтобы стянуть страну с мертвой точки и научиться надеяться только на Бога. Отож, записываем, достаем блокноты, ежедневники и записываем слова мольбы. О, вот так вот. Господи, отними от нас зарплаты. Плюс. Пошли нам больше мигрантов, чтобы мы задумались о том, что не нужно убивать детей в утробе материнской. Господи, отними... Ты что там, что там спил. Господи, отними у нас врачей, преподавателей, чтобы мы научились ценить их тру. И Господи, пусть все страны мира на нас уполчатся, чтобы мы научились надеяться только... На одного тебя, господи. Меня все устраивает. У нас а... так Господи, 日益。